Всем привет, меня зовут Катя, и это видео по вязанию сумки. К сожалению, по метрам я не смогу точно сказать, сколько здесь. По граммам: персикового цвета 229, серого цвета 193 грамма. Это шнур полиэфирный 3 миллиметра. Буду использовать два номера крючка, номер 4 и номер 7. Также мне понадобится два маркера, мерная лента, зажигалка для оплавления хвостиков и ножницы. Набираю цепочку воздушных петель, начинаю крючком номер 4 и набираю 6 воздушных петель. Далее меняю крючок на номер 7 и набираю 60 воздушных петель. 60. Высвобождаю крючок из петли и меняю на крючок номер 4. И довязываю цепочку 6 воздушных петель крючком номер 4. Получилась вот такая длинная цепочка. Это основа нашей сумки. Там, где мы начинали и заканчивали цепочку крючком меньшего размера, это будет верх нашей сумки. Все остальное это передняя стенка, донышко и задняя стенка. Вяжем второй ряд. Делаем 2 воздушные петли. 2 петли будут имитировать полустолбик с одним накидом. Он выходит из последней петли, да, вот отсюда. И в 4-ю петлю от крючка делаем накид и провязываем полустолбик с накидом. И так в каждую из этих 6 воздушных петель по полустолбику с накидом. Раз, два, три, 4, 5 и 6. Далее сюда вы можете поставить маркер, чтобы не запутаться. Самую последнюю, да, 6-ю петлю. Это будет обозначать место перехода на другой крючок. Далее переходим на крючок номер 7. Делаем накид и в каждую воздушную петлю из 60 вяжем столбик с одним накидом за верхнюю дужку петли. Так, и подхожу к завершению вязания крючком номер 7. Так, вот у меня 1, 2, 3, 4, 5, 6 петель начальных. И последняя, которую я должна провязать крючком номер 7. Высвобождаю крючок из петли и меняю на крючок номер 4. И в этот последний столбик, который я провязывала крючком номер 7, я поставлю маркер, чтобы понимать, что здесь у меня место перехода на новый крючок. Итак, беру крючок номер 4 и довязываю ряд 6 полустолбиков с накидом. Вот этот хвостик от начала цепочки я, как обычно, распускаю здесь узелок, подтягиваю и поднимаю на горизонтальные петли провязанного ряда через последний столбик. Возвращаю крючок в петлю, делаю 2 воздушные петли для подъема. Переворачиваю полотно. Вяжем второй ряд. 2 воздушные петли у нас имитируют полустолбик с одним накидом. Далее провязываем еще 5 полустолбиков с накидом за дальнюю дужку петли. Делаем накид и в 3-ю петлю от крючка за дальнюю дужку. Хвостик при этом у нас лежит на крючке. Провязываем 1-й полустолбик с накидом. 2-й. 3-й, 4-й и 5-й. Далее маркер можно переставить в последний полустолбик, провязанный крючком номер 4.
меняем крючок на номер 7. И далее вяжем 60 столбиков с одним накидом под горизонтальную петлю, да, под обе дужки проходим и провязываем. Так, провязываю последний столбик с накидом крючком номер 7. Подошла к маркеру, меняю крючок на номер 4. Маркер переставляю в последний столбик с накидом крючком номер 7 провязанный. И довязываем ряд до конца. 6 полустолбиков с накидом за дальнюю дужку верхней горизонтальной. И в последнем столбике мы с вами будем менять цвет. Вяжем до конца и встретимся на последнем столбике. И провязываю последний столбик, делаю накид, захватываю рабочую нить и закрываю эти 3 воздушные петли, набрасываю новую нить на указательный палец, подхватываю крючком и вывожу наверх. Вот так провязали. И делаем 2 воздушные петли для подъема на следующий ряд. Вот наша рабочая нить, это хвостик от новой нити и нить старого цвета. Они у нас лежат снизу, мы проходим под них, захватываем новую нить, провязываем петлю на крючке, эти нити переводим назад, делаем еще одну воздушную, переворачиваю полотно и ниточки пока что оставлю здесь, и также здесь провязываем полустолбик с одним накидом в 3-ю петлю от крючка за дальнюю дужку до маркера. 2 воздушные петли, это имитация полустолбика с накидом, и 5 столбиков с накидом за дальнюю дужку провязали. Высвобождаем крючок из петли, переставляем маркер в последний провязанный полустолбик. Если хорошо ориентируетесь, где вам нужно менять крючок, то можете маркером уже не пользоваться. Меняем на крючок номер 7 и далее вяжем 60 столбиков без накида под обе дужки верхней горизонтальной. Довязываем так до маркера, затем меняем крючок на номер 4 и вяжем здесь, как обычно, заканчиваем, начинаем ряд 4-м крючком за дальнюю дужку полустолбиками с накидом. 6 полустолбиков. Провязала 3-й ряд, 4-й ряд буду вязать аналогично, и в конце 4-го ряда поменяю нить на предыдущую цвет. И подхожу к концу 4-го ряда, провязываю предпоследний столбик. И последний столбик. Вот 2 воздушные петли для подъема. За дальнюю дужку 2-й, да, самой верхней, подхватываю рабочую нить. И далее подхватываю нить оранжевого цвета, вывожу ее через все петли наверх. И вот таким образом поменяла цвет и завершила вязание 4-го ряда. Далее, теперь уже вот эту нить серого цвета, да, она у меня лежит внизу, я прохожу под нее, подхватываю нить оранжевого цвета, делаю 1 воздушную петлю, отпускаю нить серого цвета, она у меня уже лежит сзади, и делаю еще 1 воздушную петлю, переворачиваю эту нить, оставляю свободно лежащей, и в 4-ю петлю от крючка вяжу 5-й ряд. 5-й ряд у нас повторяет 1-й. Поэтому вяжем здесь, как обычно, 4-м крючком 6 полустолбиков с накидом за дальнюю дужку. Меняем крючок на номер 7, я больше маркерами пользоваться не буду. И далее провязываю 60 столбиков с одним накидом за верхнюю дужку. Так провязываю до конца ряда. В конце ряда также провязываю 6 полустолбиков с одним накидом за дальнюю дужку крючком номер 4. И 6-й ряд повторяю точно так же, как и 5-й. Провяжите, пожалуйста, самостоятельно. Подхожу к концу вязания 6-го ряда. Меняю цвет в конце на серый. Так вот провязываю последний столбик не до конца. Подхватываю серую нить и завершаю ею ряд.
подхватываю нить оранжевого цвета, прохожу под ней, захватываю нить серого цвета, провязываю первую воздушную петлю, отпускаю оранжевую нить и провязываю вторую воздушную петлю. Оставляю нить оранжевого цвета свободно лежащей и перехожу на вязание 7 и 8 рядов серым цветом, да, так как вязала 3 и 4 ряды. Здесь у нас столбики без накида провязываются крючком номер 7. И вначале, как обычно, мы оформляем край сумки. И далее, пожалуйста, вяжите на необходимую высоту. Высота определяет ширину сумки. На данный момент 6 рядов у меня составляет 8 сантиметров. Да, и мы чередуем ряды следующим образом. Вяжем серую полоску, затем оранжевую полоску, серую, оранжевую. Каждая полоска состоит из 2 рядов. Оранжевые полоски у нас состоят из столбиков с накидами, серые полоски из столбиков без накида. И так чередуем, пока не выйдем на желаемую ширину. Обязательно закончим вязание нашей детали оранжевым цветом, чтобы все смотрелось симметрично. И встречаемся в конце вывязывания детали. Итак, я связала вот такое полотно. У меня осталось совсем немножко оранжевого цвета. Я бы еще добавила ряд серого и оранжевого, но нити оранжевого цвета больше не хватит, поэтому на этом остановлюсь. Сейчас сделаю замер. Далее мы обрезаем наши рабочие нити, оставляя хвостики по длине, для того, чтобы их далеко можно было увести. Нить оранжевого цвета высвобождаю из петли и далее уводим на изнаночную сторону. Смотрите, изнаночной стороной я определила то место, где у меня больше всего кончиков, да, вот серый хвостик от начала присоединения нити. Да, здесь тоже серый, он такой больше на изнанку лежит. И именно на этой стороне я буду прятать хвостики. Беру крючок номер 4 и просто увожу между столбиков. После того, как все кончики спрятаны, я рекомендую еще прогладить деталь для того, чтобы она была ровная и аккуратная. И далее переходим к сшиванию. Я сейчас нахожусь на изнаночной стороне. Это лицевая сторона. Будем мы сшивать на изнаночной стороне, то есть складываем лицевыми сторонами друг к другу и двигаемся вот по этим линиям. Я буду сшивать столбиками без накида, таким же цветом, каким у меня был первый и последний ряды, оранжевым. И здесь я также буду соблюдать чередование крючков. По столбикам здесь получится: вначале мы вяжем крючком номер 4-6 столбиков без накида, и далее 30 столбиков без накида крючком номер 7, да, 30 это половина наших 60, которые вот в такой прямой детали были. Все, складываем пополам, и здесь очень внимательно смотрите по первой точке соединения. Здесь у нас были 2 воздушные петли подъема, вот они, да, и мы вот именно будем со второй, самой верхней петлей работать на этой стороне. Здесь у нас столбик, здесь мы с верхней горизонтальной будем работать. Проходим верхнюю горизонтальную, во вторую воздушную петлю, подхватываем оранжевую нить и провязываем столбик первый. Дальше двигаемся по верхним горизонтальным. С одной стороны подхватываем и со второй такую же напротив. Хвостик прокладываю на петли и ввязываю его постепенно. Второй, третий. Вот так вот попарно соединяем. Верхняя горизонтальная на одной стороне, на второй стороне. И провязываем столбик. 4, 5 и 6. Дальше переходим на крючок номер 7 и продолжаем соединять, проходя под пары верхних горизонтальных петель. Провязываем столбики без накида. Здесь их будет 30. И подхожу к концу сшивания. Остается провязать 2 столбика. Да, вот последняя пара, не пропустите ее.
Обрезаем нить, полностью высвобождаем из петли, переходим на крючок номер 4 и уводим ниточку, прячем ее. Здесь я вначале зафиксирую, вот так, и затем между столбиков уводим. Так, на лицевой стороне у нас вот такой шов аккуратно получается. И с второй стороны также, пожалуйста, самостоятельно сшейте стенки. Здесь у нас уже верхних горизонтальных особо нет, да, они выглядят вот так. Здесь ориентируйтесь на основание столбика, да, вот первая точка сюда проходим, вторая точка, третья. Да, и здесь то же самое. Так, вот здесь у нас было это петли подъема, да, и вот здесь мы начинали провязывать первый ряд. И здесь у нас было 2 воздушные петли. То есть вот эта точка, это будет первая точка присоединения, да, дальше вторая, вот второй столбик, третья и так далее. И всего также провязываем 6 столбиков без накида крючком номер 4 и далее 30 столбиков без накида крючком номер 7. Также прячем нить, встречаемся на обвязке верхнего края. Итак, я сшила 2 стороны, выворачиваю на лицевую сторону. И сейчас еще дополнительно можно прогладить, уделяя особое внимание швам, для того, чтобы они стали более плоскими. Сумка получается эластичной за счет вязания большим крючком и хорошо растягивается. Далее переходим на обвязку верхнего края. Здесь мы работаем по столбикам крайним. У нас в каждой полоске по 2 ряда, соответственно, по 2 кромочных столбика каждого цвета. Мы будем работать крючком номер 4. Я буду обвязывать серым цветом, потому что оранжевого у меня уже не осталось. Мы просто проходим под каждый столбик кромочный, плюс вот в эту косичку, и под второй столбик полоски и провязываем по столбику. Начинаем с любого места, я начну ближе к краю и с серого цвета. Вот проходим под столбик, подхватываем рабочую нить, провязываем первую петлю, это имитация столбика. Дальше идем в косичку внутрь, провязываем столбик без накида. Дальше идем во второй столбик этой полоски и провязываем третий столбик. Итого у нас на каждой полоске будет по 3 столбика без накида. Хвостик от начала вязания я ввязываю. Все, и вот так вот двигаемся по кругу. И смотрите, косички на этой стороне, вверху, да, с краю сумки, они не такие пышные, как на прошлой стороне и как внизу. Вот самая первая косичка, куда мы, по идее, должны провязывать обвязочный этот столбик, но она слишком высоко находится, она с таким наклоном, и основание столбика будет, получается, чуть выше на уровне, чем вот мы провязываем под столбики крайние. Поэтому мы будем провязывать не в самую первую вот эту косичку, а во вторую. Можно снизу отсчитать. Вот мы хорошо видим первая, вторая, третья, четвертая и пятая. И вот сюда будем провязывать столбик. Вот мы провязали под столбик, внутрь косички и под столбик. Здесь вот этот столбик совсем такой коротенький. Проходим тоже в него. Далее серый цвет, под столбик, вот в эту косичку, в пятую, в предпоследнюю и под столбик. Все, и вот так вот двигаемся до конца. И подходим к концу, провязываем последний столбик. И далее обрезаем нить и будем имитировать верхнюю горизонтальную петлю. Обрезали, полностью выводим нить из петли. Находим первую верхнюю горизонтальную, вот она. У вот этого первого сымитированного столбика, это рабочая петля в начале, у него верхней горизонтальной нет, мы ее сейчас будем имитировать. Проходим в первую верхнюю горизонтальную сзади вперед, подхватываем
рабочую нить, выводим ее полностью назад, переворачиваем верхним краем сумки к себе и проходим в то место, откуда выходит нить, да, вот в эту петлю. При этом мы подхватываем еще вот эту перемычку и проходим внутрь петли. Захватываем рабочую нить, выводим на низ. Вот так. И затем спрячем между столбиков. Итак, первый обвязочный ряд мы сделали. Далее пройдемся по верхним горизонтальным соединительными столбиками для того, чтобы уплотнить край и, да, такой полузавершенный вид им придать. Итак, я начну с другой стороны, не там, где я начинала и заканчивала. Прохожу под верхнюю горизонтальную, подхватываю рабочую нить и прохожу в каждую верхнюю горизонтальную и провязываю соединительные столбики. Хвостик у нас здесь не ввязывается, мы его потом спрячем. И вот таким образом делаем обвязку всего края. И подхожу к концу обвязки, провязываю вот предпоследнюю верхнюю горизонтальную сюда. Вот сюда я уже провязывать не буду. На этом месте я сымитирую верхнюю горизонтальную, так же, как и делали в прошлом ряду. Обрезаем рабочую нить, высвобождаем нить из петли. Проходим, да, вот первое наше звено косички, сверху вниз проходим, вот эту вот ниточку придерживаем, чтобы не сильно расползалась, потом спрячем обязательно. Выводим нить наверх, переворачиваем сумку и возвращаем туда, откуда она выходит. При этом проходим вот в эту верхнюю горизонтальную и в это звено косички. Подхватываем рабочую нить и выводим назад. Все подтягиваем, и вот такая аккуратная обвязка у нас получается. И прячем хвостики на изнаночной стороне. И далее вывязываем ручку. Вот я уже одну связала, я ее еще пока не отгладила, и она выглядит немного такой волнистой и неаккуратной. И сейчас на примере второй я вам покажу, как это делала. Ручку я вывязываю с оранжевых полосок, нахожу вторую справа и вторую слева. Начинаю со второй справа, и здесь нахожу вот эти столбики оранжевой полоски, первый, второй и третий. И прохожу в раскол второго справа столбика. Захватываю рабочую нить серого цвета и шагаю крючком в крайний правый столбик из 3. Прохожу также в раскол, захватываю рабочую нить и затем провязываю воздушную петлю. Далее набираю 70 воздушных петель для длины ручки. И 70. Далее высвобождаю крючок из петли, переворачиваю цепочку последней петлей вниз, при этом вот так вот аккуратно все расправляю, чтобы цепочка не была перекручена. Находим на сумке левую оранжевую полоску, и здесь видим наши 3 столбика без накида, первый, второй, и во второй сейчас проведем крючок с этой петлей, петлю надеваем так, чтобы она не перекручивалась, и проходим во второй столбик, в раскол, подтягиваем петлю и провязываем. Вот так мы присоединились. Дальше шагаем следующий из 3 столбиков, который находится справа, проходим в раскол, подхватываем рабочую нить, провязываем столбик и далее еще одну воздушную петлю. Да, сымитировали так, как и начинали здесь. И далее мы будем провязывать столбики без накида за вот эту перемычку. Смотрим, вот это наша соединительная петля, это петля для ручки. Разворачиваем, и вот здесь находится эта перемычка, вот она. Проходим сюда, это будет первый столбик, второй столбик в эту перемычку. Да, у нас таким образом вот эта косичка снизу, а сверху перемычка, под которую мы провязываем столбик без накида. Итак, вяжем всего 70 столбиков по цепочке. И подхожу к концу, мне остается провязать 2 столбика.
И далее прикрепляемся. Вот наш второй столбик из 3. Сюда мы начинали прикреплять цепочку воздушных петель и проходим сюда же, вот в этот раскол, подхватываем рабочую нить и провязываем столбик. Высвобождаем крючок из петли, обрезаем нить, полностью выводим нить из петли и с изнаночной стороны проходим в раскол этого столбика и подхватываем рабочую нить, уводим назад. Вот так получается с одной стороны. И почти так же со второй. И здесь я вот эти 2 хвостика связываю один раз и далее увожу между столбиков. Я связала вторую ручку, отгладила их, и вот что получилось. Сумочка готова. И окончательный замер по высоте 34,5, посередине 27 почти. Так, и здесь, да, 22 сантиметра. И ручки я буду мерить от края сумки до вот этого изгиба. 23 сантиметра. И в ширину ручка примерно сантиметр. И по остатку пряжи оранжевого цвета осталось 15 грамм, серого 50. И сама сумка весит 350 грамм.